Американский фашизм не пройдет! Американский фашизм не пройдет! Во всем том, что происходит сейчас в центре столицы, виновата Америка. Финансирование происходит оттуда. Организация тех кемп уже давно заготавливала этот план революции. Цветные революции и погромы Прошли по всем странам. Посмотрите на Сирию, Ирак, Ливию, Тунис, Югославию. Это все одинаковые заготовки революций. Это все делается из Запада. Соединенные Штаты Америки косвенно и напрямую финансируют все, происходящее и в нашей стране. Это нужно прекращать. Мы говорим на весь мир. Америка, перестань! Америка, мир должен быть в Украине. Украине мир! Прокомментуй это, пожалуйста. Расскажите, пожалуйста, с чем вы сюда пришли? что Что тут робота, с чем пришли? Мы стоим за чистую Украину. От, от, от общественной организации. Чистая Украина. Но мы хотим, чтобы Америка освободила Евромайдан. Чтобы чистые дороги сделала в Киеву в Украине. Чтобы прекратила финансирование Майдана. Вам это нравится, что там происходит? А как вас зовут? Меня зовут Николай. А фамилия? Фамилию не хочу распространять. Это мои личные данные. Так, Серега, иди, парень. Со всех сторон. Один плюс Мы здесь. Не было перекрытия. Мы перекрытия, здесь. <связь> э, Дядя Сэм, и уходи на совсем. Не хочешь, не выходи. Хочешь, иди дома. А вот, она что-то Алло. А, Игорь, ты, да, извини, случайно набрал. Ну, сейчас мы стоим, против Америки здесь. А что, есть?

Бабушка! Чи цікаво, чого нам чекати? Тому що дивіться, сайт адміністрації президентів вже дав свою оцінку. Вони написали, що це був перший етап переговорів. Ну, відтак розум. Що скажете ви?